Наша республика Коми ценна не только нефтью, газом, углем и лесом. И не только звенящими зимами, добрыми людьми, разнообразием флоры и фауны. Около 3000 лет на этой земле живут финно-угорские народы, имеющие огромнейшую мифологию. А в наши дни эта земля стала родным домом и для десятков других народов. Каждый привносит что-то свое. 70% республики Коми занимают леса, 15% болота. А в любой сказке действие происходит либо в лесу, либо на болоте. Именно поэтому в нашей республике просто запредельное количество мифических, легендарных и таинственных мест. Сейчас вы увидите некоторую часть из них. Те места, до которых мы смогли добраться на нашем верном рычащем УАЗе. Ведь мы создаем карту легенд Республики Коми. Пространство и время здесь выворачиваются. Неудивительно, что птицы почти не поют. Это место отгорожено от внешнего мира невидимым куполом. Ученые обнаружили здесь глубинные инфразвуки и радиоактивный фон. У этих деревьев есть не только глаза, но и исковерканные хватающие лапы. Мы находимся возле села Карткирос. Это река Вычегда. Мы идем как эта роща называется? Мы идем в языческую рощу. В этой языческой роще, как нам объяснили, рассказали, там деревья странной, причудливой формы. И не просто странный. Если бы взрыв можно было воплотить в живом растении, это бы выглядело именно так. На каждом шагу здесь захоронение. Сколько им лет? Почему о них ничего не известно даже старожилам? 2-километровая дуга состоит сплошь из кривых, закрученных, сплетенных, либо наоборот странно разветвленных деревьев. Здесь можно стать свидетелем биологического феномена. В одно целое срастается пихта, ель, сосна и береза. Между их стволами не просунуть ни нож, ни проволоку. Такого симбиоза в природе не бывает никогда. Даже если целенаправленно выращивать рядом такие разные виды деревьев, одно из них все равно побеждает. Многие деревья здесь вежапу, святые. Это видно по их ветвям, смотрящим вниз. По многим деревьям видно, что этапы угнетения вспыхивают раз в 30-50 лет. Самым старым около 400 лет. Вспышки излучения, геомагнитные разломы, сейсмоактивность, влияние подземных залежей руды, радиация, гравитация, эпидемии. Ученые не могут определиться. Если же это дело рук людей, то что за тайное общество уже половину тысячелетия проделывает здесь свои ритуалы? Будут ли они защищать это место? А то периодически сюда наведывались черные копатели. Может, здесь были чумные захоронения? Оттого и деревья такие. Кто-то говорит, захоронения лагерные. Их много по лесам было. Кто-то вспоминает. У язычников представители разных племен, заключая брак, сажали в землю разные породы деревьев, как символ их вечной кровной связи. Версий-то много, но изучать рощу всерьез никто не дает ни денег, ни ресурсов. Вот и ходят о ней легенды в очень узких кругах шаманов. В последнее время зачастили любители мистики, образуются тропки, втыкаются таблички. Но даже обрастая легендами, это место все равно крайне мистическое. И в нем тебе то ли хорошо, то ли чертовски страшно. Медурамын локтей, менум орцалей, варьяс, ваяс. Языческая роща, село Карткирос, Республика Коми. Может, попиликаешь им? Это собака из Желтинская. Местная достопримечательность. Сейчас мы находимся в деревне Желты. Местная достопримечательность — это огромный камень, который обладает такими подземными размерами, что когда мужики пытались его откопать, они не смогли найти его дно. Он очень глубоко уходит под землю, словно айсберг. Одна из фишек этого камня, что он снимает усталость, если вы на нем посидите даже 10 секунд. Наверное, многие в деревне здесь этим пользуются, именно поэтому у них такие
хорошие крепенькие дома, много сил бревна таскать. Знающие люди приезжают сюда каждый год для подзарядки силами. Помогает камень и женщинам, которых не получается забеременеть. Нужно лишь пару минут посидеть на нем. Работает безотказно. Когда лежишь на камне, такое чувство, словно ты на вершине небоскреба. Может, камень и есть вершина подземной горы. Есть версия, что на этом камне приплыл крестить комик-рай сам Стефан Пермский. Но и в соседних деревнях тоже есть камни, про которые так говорят. Камень открылся людям около 10 тысяч лет назад, когда ледники, находившиеся здесь еще до Коми-народа, начали отступать. Камень похож на беременную женщину. Тут ее живот, который торчит из земли. Там у нас, видимо, грудь, голова и какой-то шар. Видишь, там картошка растет, да? Ну. Люди, считай, когда ее копают, там, сажают, смотри, они такие устали, перелезли через забор, сели на камень, набрались сил и дальше пошли копать. Круто, да? Если новобранец посидит на камне перед отбытием на службу или войну, обязательно все у него будет хорошо, вернется домой. Денис как раз через пару месяцев уходит служить, и можно сказать, он удачно присел. Ну, твердый вообще, как бы плотность, да, но по сравнению с камнем он такой мягкий, серьезно. Я чувствую прилив энергии от камня. Тепло нет, а прилив энергии, да. Чувствую прям, как будто вот здесь вот наполняется так в душе, так, и как будто так вот меня так выпрямляет прямо. И такой столб, такой вот так вот, прям энергии, которая будет меня подпитывать. Во время службы и не только, да? Во время жизни. Также считается, что если парень с девушкой посидят на этом камне, то они образуют очень крепкую пару, проживут счастливо и вместе всю оставшуюся жизнь. Ребят, сядьте по приколу на камень. А я уже сидел. Ну типа, блин, если парочка садится, ну там мужчина. Да. Парень с девушкой садятся, просто покажем ради кадра. Ну сядьте по-быстрому, чисто ради кадра. Эй, ребят. Камень находится прямо в сердце деревни Желты, Усть-Вымский район, Республика Коми. Здравствуйте. Мы зашли в лес и обнаружили первую находку. Вот это след медведя. Почему мы думаем, что медведь? Потому что таких крупных фекалий нет ни у кого. Вот. И видно небольшой, ну такой след, выступ. Да, вот примерно вот так вот это выглядит. Ну как-то вот так он зачерпнул. Вот. И туда начал, видимо, подниматься наверх. Я думаю, мы найдем еще много таких улик. Если вы увидите медведя, то нужно прочитать заговор. Какой заговор? Сионских мудрецов? Я его точно не помню, там что-то медведь, в лес не ходи, меня не кусай. Ну так. Но на коми языке его называют Ош. Ош, хозяин Парвы. Комары в Парме настоящие молодцы. Один укус в висок, и потом ты трогаешь и думаешь, кто меня вчера бил, откуда такой синяк? Только когда он начинает чесаться, ты понимаешь, это не синяк, это комариный бугорок. И теперь мы, значит, пойдем вверх, туда, будем искать наш Кэджит-Шор. Кэджит-Шор в переводе с коми языка это холодный ручей. Туда часто уходили девушки. Они вставали с первым солнцем и погружались в молчание. Они заранее ходили в баню, распускали волосы, снимали с себя всю, абсолютно всю одежду. И через дикий лес шли к этому месту. Зачем и почему, вы узнаете, если мы все же доберемся до ручья и нас не съест медведь. В надежде не потеряться, на развилке мы воткнули ветку, она указывает, откуда мы пришли. Надеемся, Егморт ее не повернет. Когда мой дедушка ходил в лес, он мне приносил вот такие вот большие кустики с ягодами и говорил, что это кэч-гаснич, заячий подарок. Ну вот мы спускаемся уже, видимо, к Кэджит-Шору. Что, не слышно? Что это такое? Ну волки же здесь не могут быть. Ну ладно, пошли. Паники Вот опять. Давайте быстрее просто идем. Изодранные, растерзанные трупы грибов на когтях дерева.
Это знак, что рядом их много. Целые стаи грибов. Целый пакет грибов. А еще и ягоды. Мне кажется, мы потерялись. Ручей холодный. Значит, есть вероятность, что это кыч. Лось там. Опа. Вы только что видели пример того, как парень может бросить девушку из-за лося. Ну, слышали до этого звук такой? Слышали? Возможно, это и медведь далеко был. А что тебя бросать-то там возле ручья? Вот мы наконец-то и нашли этот ручей Кэджушор. Мы сейчас попробуем напитаться силой и энергией, которую он нам даст. Вот и на самом деле он не то что холодный, он ледяной. Если у вас есть израненный мужик, который вас не любит, то вам точно сюда. Потому что ручей не только целебный, но еще и приворотный. А местные женщины приносили набранную здесь поутру воду и заговаривали ее. А если еще и травы настаивали, можно было не только влюбить, но и, например, вылечить всю деревню от конъюнктивита. А это дорогого стоит, учитывая, что нормальных лекарств не имелось, а на 5 деревень была всего одна акушерка. Говорят, если ищешь вдохновение, нужно окунуть сюда голову. Пушкин 4 раза приезжал. Шучу. Слышали выстрелы? Да, охотники стреляют, причем их несколько. Вот еще. Главное, чтобы они не спутали нас со зверя. Возможно, это они какого-то крупного животного завалили. Они стреляют, скорее всего, все вместе. И вот эти 2 последних выстрела, это были добивательные. Позже мы узнали, что в этот же день местные неподалеку убили медведя. Его там выслеживали чуть ли не с апреля, когда он начал шариться около деревни, и даже что-то там съел. Несмотря на то, что люди в деревне любят лес, все равно как-то не очень уважительно они относятся к нему и вообще к природе, к окружающей среде, то есть выкидывают различный мусор, вот, допустим, скляночки, да, шкалики, вот, еще какие-то пакеты, мешки, там тоже, там вот тоже. Ручей находится вот здесь. Усть-Уимский район, Республика Коми, лес около деревни Леоты. Да, иногда недостаток опыта на таких дорогах заставлял нас понервничать. Что случилось? Ну так, немножко застряли. Ехали сейчас по лесу, по такому вообще, все проехали, все нормально. Вот, а тут такая вот небольшая перелужица. Вот. А так все нормально, сейчас мы выйдем. Железный человек появился не в США в 20 веке, а в Республике Коми более 5 веков назад. Супергеройствовал, а вернее суперзлодействовал он около нынешнего села Краткерос. На коми языке его звали Курт Айка. У него был непробиваемый костюм и шапка из железа, железный дом, железная лодка, железный лук и стрелы. Представляю, как он не любил молнию и магниты. Реку Вычегду, на которой он жил, перетянул он железными цепями. Все торговые лодки и суда привозили ему дань за проезд. Иначе он их топил, веселился как мог. Грабил, управлял стихией, водой, солнцем, луной. Жил он, кстати, совсем недалеко от этого камня. Может быть, иногда сидел на нем. С местными ни секретами своей ковки, ни способностями Курт Айка не делился.
Глубоко в лесу мы нашли одно легендарное место. Называется это старое дерево Малый трон Керт Айки. Ростом он, наверное, был около 3 метров. По одной из версий, смерть к нему пришла от Стефана Пермского, православного святого, который как раз плыл по реке, забыв прихватить пару золотых на проезд. Стефан разбил цепь огромным крестом, и она утонула. Керт Айка попытался устроить мини-цунами, чтобы перевернуть лодку, но Стефан вырулил за счет крестного знамения. На берегу начался ближний бой. Стефан умудрился ударить Железного прямо в лоб. Керт Айка упал как подкошенный, не издав при этом ни звука, и умер. Это была легенда, обработанная писателем Михаилом Лебедевым. Исследователи доказывают следующую версию. Карткиросскими землями с 12 по 14 века владел Великий Новгород. Ребята ремонтировали суда хорошей местной древесины, парковали их в удобной системе озер, пока добывали пушнину и легкоплавкую руду. Их не волновал образ жизни и вера местных, только ресурсы. Вероятно, главаря железодобытчиков и звали Керт Айкой. Именно потому, что он был чужаком, звали его не по имени, а по прозвищу. Но он был не один, а с могучим войском. Имели интересы в этих местах даже англичане, а Стефана Пермского с мечом, крестом и войском Московское княжество направляет для добровольно-принудительного крещения и присоединения богатых земель. Пришельцы в селении обращали всех в свою веру. Коми поначалу сопротивлялись, но в те времена такая дерзкая колонизация была популярна и в Америке, и в Индии, и на Востоке, а против моды не попрешь. Творения Московского княжества и Новгородской республики трансформировались в легенду о двух сражающихся сверхлюдях. Ко всему прочему, в этих местах были найдены наконечники времен Бронзового века, которым от 3 до 5 тысяч лет. Также были найдены следы тысячелетнего жертвенного огня. 150 лет назад здесь вообще чуть не начали промышленную добычу золота. Более 5 веков здесь добывали руду. Вся окрестная земля в 100-метровых траншеях от древней промышленности. Но куда же уходило такое огромное количество добытого металла? В Московию, на Урал, татарам, на укрепление Атлантиды или биармии? Загадка. Резиденция Керт Айки и древняя железная фактория, село Карткирос, республика Коми. Мы встречаем ночь в самом мрачном месте нашей передачи. Прямо на этой запруде разворачивалась очень трагичная история. Говорят, здесь и по сей день ходит призрак. Что ж, понадеемся встретить его. Свет от костра и нашего фонаря без остатка поглощается этой чернотой вокруг. В начале 20 века из Петербурга за радикальные убеждения был сослан в Коми-край некий мастер. Видимо, сочувствовал социалистам. Мастер имел неслыханные инженерные и архитектурные знания, и местный олигарх из Назара сразу подрядил его построить на ручье мельницу с запрудой. Работали также и все сыновья этого купца. У одного из его сынов была жена. Она приносила обеды для всех работников. Только она пересеклась взглядами с мастером, как смертельно влюбилась. Потихоньку об этом стали говорить даже в соседних деревнях. И сразу, как только мельница была построена, мастер исчез. Сказали, сбежал. Ссыльные часто так делали, получив деньги. Но однажды невестка услышала разговор. Мол, над мастером жестоко расправились и скинули в запруду. Она сбежала из дома, в беспамятстве долго металась по окрестным лесам, не боясь ни медведей, ни волков. Она не могла поверить, что его забили до смерти. Стоя у запруды, она решила, что раз он здесь, то и она будет здесь. Ну что ж делать, мельница же не пропадать, подумал купец. И началось на мельнице уже производство. Но никто из мельников не мог остаться здесь дольше 2 ночей. Вытерпеть это было невозможно, потому что каждую ночь появлялся призрак этой девушки. И паря над водной гладью, она поднимала руки, плыла и говорила «Локта». По иронии судьбы, произошло именно то, за что боролся ссыльный мастер – революция. Купеческий род был раскулачен, имущество национализировано, а сыновья и купец пропали. Мельница была отличная, но ни с того ни с сего через 10 лет обвалилась в воду. Даже самые ярые атеисты никогда не собирали здесь ни ягод, ни грибов, ни прутьев для удочек. Все боятся, что призрак утащит их к себе, в запруду. А воду видно? Не видно, да? Не. Вот видите, там что-то светлое. Светлое.
Пойдемте отсюда. Запруда около деревни Назар, Республика Коми. Деревня Сюлатуй. Местные жители падают на колени от ужаса. Небо гремит и швыряет в них горящие каменные глыбы. Население в беспамятстве бежит за спасением в лес. Но вековые ели и сосны ломаются в щепки от ревущих болидов. В темноте люди падают в неизвестный овраг глубиной более 10 метров. Именно здесь, по легенде, Около 300 лет назад жители окрестных деревень скрылись от каменного дождя. вокруг этого места имеются сотни больших ям. Так что вполне правдоподобная версия, что это был настоящий метеоритный дождь. Овраг примечателен не только своей нехарактерной глубиной, но и высокими деревьями по краям, которые придавали ему дополнительной защиты. Сразу два кристально чистых ручья текут по дну оврага и даже сплетаются в один большой. Это нечастое явление. Именно благодаря им люди смогли продержаться здесь необходимое время, пока не закончился этот ад наверху. Произошло это, кстати, 28 июля, в день святых Кирика и Иулиты. В честь своего чудесного спасения местные жители дали обет, что каждый год они именно на этом месте будут отмечать этот праздник. И никому нельзя его пропускать. Но один мужик решил не спускаться во враг на праздник. Остался строить дом, спешил. Закончилось тем, что его топор воткнулся ему в ногу. Поговаривают и о целебных свойствах этих ручьев. В 1900-х годах эпидемия чесотки повергла народ в отчаяние. Но одна старожилка вспомнила про чудесные свойства этого места. Взяла в охапку больных внуков, притащила во враг, омыла в этих ручьях, и они наконец выздоровели. Потом и вся деревня там вылечилась. Крест новенький, но традиция, связанная с этим местом, тянется из тьмы веков. Приходят люди и по сей день, но не из трепета и страха, а из благодарности. Если бы не этот овраг, не было бы ни их предков. Лес близ села Сюлатуй, Усть-Вымский район, Республика Коми. В Туйскерском музее нас ждала приятная находка. Коми-глобус 1930-х годов. Все места подписаны на коми-языке, на алфавите Молодцова. Мы сейчас находимся в селе Коклиц. Именно сюда в 1898 году приплыл, изучая северные территории империи, великий князь Сергей Александрович. Императору Николаю II он приходился дядей. Узнав об этом заранее, люди в селе очень трепетно отнеслись к его грядущему визиту и начали готовиться. Девушки, бабушки стащили сюда специально сделанные по этому поводу красивейшие половики. Жители постелили половики в огромную длинную дорожку вверх по склону, до самого входа в храм. Когда пароход причалил и высокий гость увидел такую красоту, он не смог и шагу ступить по половикам. Он пошел параллельно этой дорожке, прямо по грязи. Отстояв в храме службу и пообщавшись с местными, он уплыл дальше, а через какое-то время прислал из Петербурга огромный крест, покрытый серебром и золотом, который установили у церкви. Эту дорогу прозвали «Дорога князя». Церковь ту большевики давно разнесли, а половики и по сей день висят в домах у людей. Приезжайте в Коклиц. Тут-то. Тут-то. Почувствуйте себя князьями, идя вот не по половикам, да, как в городах, там еще где-то, а вот просто по траве. Далеко не все места стоит посещать на машине или смотреть с экрана. Гораздо лучше окунуться в легенды на своих двоих, к чему мы вас и призываем. Особенно учитывая, что многие места силы находятся не так уж далеко от наших домов. Иначе можно ненароком и забыть, что живем мы в легендарной биармии, которая давала отпор даже викингам. Сегодня мы не показали вам и 10-й части всех легендарных мест, но мы продолжим свои путешествия, чтобы нанести их на карту легенд Республики Коми.